Друзья мои, всем доброе утро. Продолжаем нашу тихую грибную охоту. И только заехали в лес, и маслячок уже есть. Лес очень мокрый, мох прекрасный. Я зашла случайно. Думаю, да посмотрю. Молоденькая сосонка и маслячок. Грибы начались. И в нашем регионе грибной сезон пошел. И людей много, и грибы есть. Прекрасный маслячок, молоденький и большой.